Еще одна компания, которая производит устройства для автоматической чистки ступеней эскалаторов. Мы можем видеть, потом есть специальное устройство, которое чистит поручень эскалатора. Вот здесь вот мы тоже можем видеть. Машина представлена двух вариантов. Профессиональная машина для большой этажности эскалаторов, где много полотен ступеней, и более упрощенный вариант, где небольшие эскалаторы, там, например, в торговых центрах или еще где ступеней не так много, можно тоже посмотреть. Если хотите узнать стоимость, условия доставки, можете писать в комментариях, все отправим, контакты и остальные технические условия. Thank you. Thank you. Thank you.